Олегу дай, пусть снимает Олег, снимай, не через стекло, а так снимай. Вот так люди отдыхают в Украине Сними этот прикол Это Санин внедорожник, ебать Я тебе отвечаю, ты, реально, на двух... ты смотри, братан, мы едем. Ты на спидометр покажи. Мы едем 10 км в час на двух лошадях. Вот витусик сзади, да? Я в И шоке. Ты... Вот это отдых. По-украински, да? Саня, как? ты когда-нибудь видела, как кони носят? Не видел? А я видел. Кого носят? Ну вот, говорят, кони поносили. Понял? Ой-ой-ой, что это делается? Кони, короче, блядь, могут сойти с ума и понял? И, короче, блядь, да, грибут, куда им захотелось. Да не, ну он-то знает, наверное, что... Да, он же с ним не первый день...

Ведаль там, короче, я, я, цыганский ворон, блядь. Мы тоже позалазили и мы в салоне да нет поверь это мелочи короче, проехали, блядь, вообще нахуй, блядь. Это просто пиздец. мы и так, по-моему, тут проедем. Тут можно протолкать, хорошо. называется кони поносили, понял? Отключай! Отключай! Отцепи! отцепи, подожди, отцепи подожди, говорю! Подожди, подожди, подожди. какой вина ебать, все в натяжке, ебать. Да так я подъеду, давай отцепим, ну его в баню, У них... туда вниз ты что, она упадет. Потихонечку, я так пидорог. Не, я цепанусь дном, я оглушитель себе отобью, сто процентов. вы потихонечку. Сто 100... процентов, не, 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 сто процентов. Сань, ты, там уже нет да нет, что ты ты бьешь, ебать? Да, да ну ты посмотри как стоит этот самый. Так це он так стоит, ебать. Нормально. А нормально. Нормально, нормально, Сань. Не, не отравешь да, нихуя. Я тебе говорю, что нихуя не отрвешь, ебать. Но да блин, знают, потихоньку, знают мужики, выигрыш, что говорят, ебать Не отрвешь, ебать Только потихоньку. Да ну ты что, мы сейчас так ударимся. Но, да не что? ударимся, блядь. Саня, там, там не, не крутой обрыв. Ну ты посмотри, блядь, ну ты посмотри. Что там, блядь?

Редактор субтитров Чуть-чуть сейчас поедем. Саша, Ютуб, Ютуб. Ты тоже Ютуб.